Москва, апрель 1974 года. 17-й съезд комсомола. Товарищ генеральный секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Мы, посланцы комсомольских организаций Москвы, Ленинграда, всех союзных республик, выполнить важнейшее поручение партии готовы, отдать все силы, знания, жар комсомольских сердец делу коммунистической партии, строительству коммунизма. Клянемся! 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 Байкало-Амурская магистраль. Солнце в небе светит мудро, молодеет древний край. От Байкала до Амура мы проложим магистраль. Встретим зябкие рассветы, встретим долгую пургу. В биографию планеты впишем мы свою строку. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, и большая тайга покоряется нам. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, это колокол наших сердец молодых. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, и большая тайга покоряется нам. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, это колокол наших сердец молодых. Будет нам порою трудно, но земле любимой в дар лягут рельсы, будто струны наших песенных гитар. Солнце в небе светит мудро, молодеет древний край. От Байкала до Амура мы проложим магистраль. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, и большая тайга покоряется нам. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, это колокол наших сердец молодых. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, и большая тайга покоряется нам. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, это колокол наших сердец молодых. Слышишь, время гудит, на просторах крутых, это колокол наших сердец молодых. Байкало-Амурская магистраль.